ремонт фасада нашего дома. Работают люди над нашим домом. Изменяется облик, и это очень хорошо. Сегодня 25 сентября 2020 года. Да, хорошо, что делают. Да, очень хорошо. Капитальный ремонт у нас был в 2017 году. А сейчас на дворе 2020. Вот очередь до нас дошла. Наконец-то мы будем с хорошим, красивым фасадом. Очень хорошо. Да. Вот они делают по частям. Полоски. Хорошо, мне нравится. Лучше, чем было. Да, очень хорошо. Да, наш дом ремонтируется с внешней стороны. Хорошо.